друзей, погибших лица. Да, это страшно умирать. Когда так надо возвратиться, и ты ушел, приказ отдал. Ты верен долгу и присяге, и целиком Афганистан застыл в твоем последнем шаге. Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата, памятник поставила в ряд. Это парни, который будет вечно под 20. Это те, кто прославил десант. Хоть время лучший лекарь ран, тускнеют краски понемногу, но не забыть моим друзьям средь гор ведущую дорогу. И этот бой среди камней, короткий, как клинок кинжала, когда кого-то из парней слепая смерть к себе забрала. Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата, памятник поставила в ряд. Это парни, который будет вечно под 20. Это те, кто прославил десант. И как же мне не вспоминать своих друзей, погибших лица, но только кажется порой они должны к нам возвратиться. Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата, памятник поставила в ряд. Это парни, который будет вечно под 20. Это те, кто прославил десант.